Ну, в преддверии уже лета, и, в принципе, таких очень сильных у нас сейчас показателей, как парада планет, да, и сочетание планет спектации очень такой серьезной. То есть это закладывается будущее да в данный момент несмотря на ретроградность меркурия или когда бы вы не смотрели это видео ближайшие еще два года это все происходит закладка и э, такой старт э, в скажем так картинах будущего как это будет э, будущее проявляться в вашей жизни так вот э, я э, Сделаю акцент, чтобы вы обратили внимание на свои цели, на свои цели и на осознание, вообще понимание осознания себя. Только без припудривания, без вот самообмана. Вот можно перед зеркалом, можно где-то уединиться. Да? Просто проанализируйте себя, какой-какая вы сейчас проанализируйте свое прошлое, да, что вы достигли, что вы умеете, чем вы располагаете, чем вы обладаете да, в данный момент. И проанализируйте очень-очень осознанно, искренне самим собой то, чего вы хотите, исходя из своих вот потребностей на данный момент жизни. И вот вашего, скажем так, видения образа себя самого, да, какой, какая вы. Попробуйте осознавать свои чувства, осознавать свой, свой возраст, осознавать э, свои э, потребности, да, осознавать свои э, желания, э, какие-то высшие такие да, устремления, цели. И постепенно, Начните планировать эти цели. Планировать это создавать стратегию по достижению, да? то есть переводить вот эти вот потребности, желания, образы в конкретные какие-то задачи. Это отдельные целые видеоуроки. У меня вебинары по целям есть, есть бизнес-интенсив, который провожу, онлайн такой коучинг. Но вы можете... Делать это самостоятельно тоже, если вы чувствуете достаточно знаний, и в принципе у вас есть энергия, да, вы готовы двигаться. Составляйте стратегии по достижению вашей реализации. Тогда ваша жизнь будет более для вас, знаете, как успешная, да, более гармоничная. Потому что вы реализовываетесь во всех направлениях жизни, то есть не только в каком-то одном, там, карьера, допустим, да, или а, там материнство, отцовство. То есть, что у вас, возможно, сейчас вам не хватает, вы могли бы это привнести в свою жизнь, но также вы можете, в принципе, в общем, проанализировать себя по всем направлениям как вы хотите жить, какой, как, каким вы хотите быть, чем вы хотите обладать, что вы хотите знать, уметь. Вот это конкретные уже задачи, которые я сейчас озвучила, с которыми можно и нужно работать. Берите это в свою жизнь. Более того, все вот эти заметки, которые я озвучиваю в своих аудиозаписях, вот этих видео таких, да, это и для ваших детей, если вам созвучно, передавайте эти знания. Старайтесь не создавать для детей вот ту иллюзию, которую создали для нынешнего поколения и предыдущее поколение для своих потомков. То есть кому-то благоприятно быть отцом, быть матерью, кому-то благоприятно строить бизнес, карьеру, а кто-то чувствует себя очень комфортно, будучи помощником, будучи исполнителем, будучи, не знаю, там, заботливой мамой. И кому-то этого достаточно. Кто-то любит заниматься домашними делами, приготовлением еды, уборкой, интерьером, еще чем-то. А кто-то э, любит все время ходить, путешествовать, ездить где-то там бывать, что-то видеть. Кто-то любит очень много общаться каждый день. Ну то есть все, все люди вообще очень разные. Не, не делайте вот эту иллюзию, что всем надо одно и то же, и не создавайте эту иллюзию для своих детей, потому что вы просто забираете их время жизни и их энергию не на их реализацию, не не на раскрытие их потенциала, понимаете? И потом эти люди в 30, в 40, там, в 27 в где-то ориентировочно в основном приходят ко мне на консультацию или к другим мастерам, к психологам, к астрологам, к целителям и пытаются узнать, а что же, какие у меня предназначения жизни, а что для меня благоприятно, в чем мне благоприятнее реализовываться, в какой карьере, в какой деятельности, а подходит ли мне этот мужчина, женщина для отношений, для семьи и тому подобное. То есть это все на самом деле, если бы не было припудривания вот этого, да, люди бы видели ясно уже в юношестве и понимали бы свой путь ясно, если бы не было манипуляции и припудривания друг перед другом. Ставьте цели, начните с себя. Не перекладывайте ответственность за жизнь вашу и за ваши э, достижения на ваших потомков сейчас. Вот это аудио-видео, которое я записываю сейчас, это в первую очередь, очередь для вас. И в первую очередь надо заняться вам этим. Если вам это созвучно, и вы считаете, что для ваших э, детей или близкого окружения будет полезно, дайте им это видео. Если нет, не давайте. Развивайтесь самостоятельно. Если вам не соответствует вообще моя подача информации, и у вас вызывает какой-то резонанс, просто уйдите из моего канала. И все. Во благо.